Парад невест прошел в столичном парке «Сокольники». В акции приняли участие исключительно замужние женщины. Все они недавно побывали в ЗАГСе, но ради шествия надели свадебные наряды второй раз в жизни. Таким образом, они решили поддержать семейные ценности. Мы хотим вызвать такую хорошую зависть у девушек, которые живут в гражданском браке, чтобы они тоже захотели побыть невестами, создавать семью и быть счастливыми вместе. Девушки прошли по аллеям парка под звуки волынки. Организаторы парада рассказали, что этот инструмент выбрали не случайно. В Шотландии и сейчас волынка символизирует традиционные ценности и как семейная реликвия передается из поколения в поколение. Подобная акция в Сокольниках прошла уже в 13 лет.